В холле городского дома культуры едва умещаются подворья, оформленные примариями населенных пунктов района Басарабяска. Самые смелые, не побоявшись дождя, установили свои красочные экспозиции на улице. В день вина планы организаторов праздника подкорректировала погода. Поэтому мероприятие решено было перенести с городской площади в Дом культуры. Это двор. Мы хотели показать традиции и обычаи наших предков, начиная с дома, украшенного изделиями ручной работы и заканчивая двором настоящего хозяина. Двор настоящего хозяина в период сбора урожая и до производства вина. Все инструменты национальные. Несмотря на то, что этот период очень загруженный, мы готовы встречать гостей различными блюдами. Есть мамалыга, холодильник плацинды, все национальные блюда. Молдаванин хочет мира в доме, хлеба на столе и, как говорится, дождь для земли, а вино для нас. У нас национальное село. И приготовили блюда болгарские, украинские, молдавские. У нас на столе болгарская милина, украинские пампушки, калач у болгаров, сольница, мирудя. Поблагорские соль, курочка, голубцы, украинское сало, водочка, вино, яблоки. Я вам мы представили на праздник различные лесные ягоды, деревца, приготовили жареного поросенка, мамалыгу, так как делают у нас в Башкалии. Плацинды вкусные, очень красивый праздник. Собравшихся на фестивале организаторы встречали хлебом с солью. Председатель района Басарабяска выразил надежду на то, что традиция отмечать День вина будет восстановлена. С 2007 года фестиваль вина не проводился в районе Басарабяска. Я хочу в первую очередь поблагодарить всех примаров в районе Басарабяска за то, что они понимают, что в нашем районе пора возвращать все те традиции, которые были у нас раньше. Хочу поблагодарить всех гостей, которые приехали в эту погоду. На самом деле было Запланировано на площади сделать мероприятие. Очень многие наши планы были сорваны, но, как говорится, у природы нет плохой погоды. Я уверен, что все традиции, которые есть и в других районах, которые проводятся, к большому сожалению, у нас они не проводятся. Я уверен, что мы все эти традиции вернем, и в нашем районе Басарабятская будет все как раньше. Я уверен, благодаря вам, жителям района Басарабятская, это все у нас получится. Поэтому с праздником! Почетными гостями фестиваля вина были председатель района Чемишлия, заместитель примара города Камрад и, конечно же, руководители всех населенных пунктов района Басарабяска. Они были приглашены на сцену и поздравили собравшихся в зале людей с праздником, после чего их с бокалом вина приветствовал бог виноградарства и виноделия Дионисий. белой чаши. Истина в вине звучит вновь на Я как Бог виноделия не только повелеваю привести этот праздник достойно, но и что за честь преподнести чашу вина, который не только вкушает боги на Олимпии, но и пробовали представители высших каз человеческого рода. Вкушайте его, очищайте помыслы, будьте прекрасны и здоровы. И чтобы избежать наказания за непослушание, надо испить вина и веселиться на полную катушку. Затем начался большой концерт. Его открыли фольклорные коллективы района Басарабяска. В празднике также приняли участие артисты и танцевальные ансамбли из Камрата, Чимишли, Кагула и Тараклии. Помимо культурной программы, в ходе праздничного мероприятия жюри предстояло определить лучшее подворье. Но сделать выбор было очень сложно. В итоге победила дружба. Кроме того, в День вина был объявлен конкурс на лучшее молодое вино. Лучшее молодое красное вино оказалось у примара села Садоклея Василия Бачо. Лучшее белое вино у жителя села Башкалия Ильи Скутарь. Все участники конкурсов были отмечены дипломами и денежными премиями. Приятным подарком для собравшихся стали выступления группы Даредас и Лучаны спину. i the

Yeah